В этом видео я расскажу об одном из карликовых государств Европы, которое расположено между Испанией и Францией. Именно эти страны отвечают за безопасность данного княжества, поскольку собственной армии страна не имеет. Речь пойдет об Андорре, в частности, о ее столице Андорра-ла-Велья, которая является самой высокогорной столицей Европы и находится на высоте 1023 метра над уровнем моря. Кстати, это самый крупный город страны, где численность населения составляет около 20 тысяч. При этом в самой стране 85 тысяч, среди которых коренных жителей не так много, а большая часть состоит из иностранцев, а именно французов, испанцев и португальцев, чью речь вы и услышите, находясь здесь, хотя официальным языком считается каталанский. И, кстати, получить гражданство данной страны крайне сложно. Нужно прожить в ней хотя бы 20 лет, к тому же пройти полное медицинское обследование и отказаться от имеющегося паспорта, поскольку в Андорре нет двойного гражданства. И не просто так сюда многие пытаются попасть, ведь Андорра славится большой продолжительностью жизни 83 года, низкой безработицей около 2%, низкими налогами, высоким качеством медицинского обслуживания. Система здравоохранения Андорры считается одной из лучших и даже заняла первое место в некоторых рейтингах. В стране практически нет преступности и имеется высокий экономический рост, а за чистый воздух и говорить не приходится, если учесть, что почти 90% страны состоит из гор, лесов, рек и озер. Я покажу вам главные достопримечательности Андорры-ла-Велья и расскажу, как сюда можно добраться, поскольку собственного аэропорта или железной дороги страна не имеет. Поэтому единственным вариантом является машина либо автобус, идущий из Франции или Испании, в частности Барселоны, с остановки Диагональ, где за 30 евро и 3 часа в пути можно добраться до столицы Андорры. При этом по дороге вы сможете полюбоваться очень красивыми и захватывающими пейзажами с горными вершинами, покрытыми снегом, меняющиеся серпантином дороги. Виды действительно потрясающие, поэтому многие, кто на машине, делают даже остановку для съемки этой красоты. Выйдя из автобуса, вы сразу сможете начать изучение всех главных достопримечательностей города, первые из которых расположены неподалеку. Среди них будет музей, где представлено большое количество велосипедов из разных времен, и вы сможете узнать об истории возникновения и велосипедной механики. Цена билета составляет 5 евро. Музей работает каждый день с 10 утра и до 18:00 вечера, кроме воскресенья и понедельника. Рядом с ним находится здание правительства Андорры. Вы сможете осмотреть как новый парламент в современном стиле, так и старый Каса де ла Вель, построенный еще в начале XVI века, который привлекает своей старинной каменной архитектурой. Внутри здания находится музей, где за 5 евро можно посетить несколько залов и познакомиться с историей возникновения Андорры. Детям до 12 лет вход бесплатный. Над входом в особняк расположен герб княжества. Поскольку Каса де ла Вель находится на возвышенности, здесь вы сможете полюбоваться видами на город. Андорра-ла-Велья окружена вокруг горами, поэтому некоторые достопримечательности расположены в ее верхней части, а какие-то на нижнем уровне. Здесь выделяют одну интересную пешеходную тропу, прогуливаясь по которой вы сможете бесплатно полюбоваться великолепным видом на город. Но нужно учитывать, что тропа достаточно узкая и подъем довольно крутой. По всему маршруту встречаются скамейки, есть указатели и переходы, а также затененные участки. С одной из сторон тропа перекрыта из-за возможности обвала. Лучшее время для прогулки советуют утреннее. Весь путь туда и обратно может занять около часа-полтора, поэтому стоит заранее решить, будете ли вы посещать данный маршрут, чтобы рассчитать нужное время для него. Вернувшись обратно, можно продолжить знакомство с городом и дойти до главной церкви столицы – храм Святого Стефана, который был построен еще в XII веке в стиле романской архитектуры, однако в XX веке храм был перестроен и потерял свой первоначальный вид. Вход в церковь, кстати, бесплатный. Возле нее вы увидите проспект Ла Рамбла Молинес, который соединяет разные районы города.
Вдоль узких мостовых в старых кварталах Андорра-ла-Велли находится множество красивых средневековых построек. На крыше административного здания правительства расположена площадь Пласа дель Побле, которая является популярным местом как среди туристов, так и местных жителей. Здесь находится Государственный театр и музыкальная академия. С городской площади открывается панорамный вид, а вечерами публика собирается на театральные представления и концерты. Кстати, здесь ежегодно в июле проходит джазовый фестиваль. Попасть на эту площадь можно также, воспользовавшись лифтом, который находится возле парковки на улице Каррер дол Прат де ла Крео. Нажав на 5-й этаж, вы попадете на городскую площадь. Также недалеко расположена площадь Пласа Ребес. Здесь вы встретите рестораны, кафе и магазины. С данной площади можно продолжить прогулку по знаменитой улице Авеню Маритель, которая так привлекает туристов большим количеством торговых центров и различных магазинов всемирно известных брендов, и не только. Цены здесь ниже, чем в других городах Европы, поскольку Андорра является зоной беспошлинной торговли. Именно поэтому многие сюда приезжают за шопингом. Даже жители соседних государств здесь отовариваются. Кстати, хоть Андорра и находится в Европе, но она не входит в Европейский Союз, при этом валюту используют евро. Кроме этого, Андорра может выпускать собственные евро со своим дизайном, отражающим ее национальные символы. Данные монеты ограниченного выпуска, при этом среди туристов пользуются большим спросом. В магазинах у кассира можно попросить выдать сдачу подобными деньгами, что мы и сделали, тем самым получив интересный сувенир из этой страны. Также в Андорре имеется только 5 местных банков, обслуживающих все население и бизнес. При этом нет ни одного международного банка. Когда-то здесь находилась деревня, которая со временем превратилась в популярный курорт. По большей части Андорра славится своими горнолыжными курортами, термальными источниками, музеями и старинной архитектурой. Горнолыжный сезон в Андорре начинается с декабря и заканчивается в середине апреля. Выделяют 2 основных горнолыжных курорта – Гранд-Валира и Валь-Норд, общей протяженностью около 200 километров. Ближе к столице Андорра-ла-Велья находится курорт Валь-Норд, расположенный в 6 километрах от города. Сюда можно добраться на автобусе. Ранее даже ходили бесплатные лыжные автобусы каждые 30 минут. Андорра славится отдыхом не только зимой, но и летом, где можно открыть для себя велоспорт из многочисленных маршрутов по горным трассам с отличными видами. Поэтому каждый здесь найдет что-то для себя в разное время года. В конце улицы Маритель расположена скульптура Сальвадора Дали «Благородство времени». Она представляет собой висящие на дереве расплавленные часы. На вершине циферблата находится корона – символ власти времени над человечеством. Данный памятник расположен на площади Пласа де ла Ротонда. Она считается одной из самых красивых в Андорре. Здесь вы найдете скамейки для отдыха, рестораны, бары и многочисленные магазины со всех сторон. Пройдя чуть дальше, вы попадете к так называемому Парижскому мосту, расположенному на реке Валира. Это еще одно популярное место столицы, где можно увидеть звуковое и световое шоу фонтанов по вечерам. Зимой с 8:30 вечера, весной с 9 вечера, а летом с 22:00. Ну а потом при желании можно прогуляться и посетить термальные ванны комплекса Калдея. Это спа-курорт с скрытыми и открытыми термобассейнами и саунами с различными процедурами. Он считается крупнейшим сооружением Западной Европы. Общая площадь более 600 квадратных метров. Здесь расположено несколько десятков бассейнов с горячей водой, а также джакузи, солярий и большое количество водопадов. Но не все остаются довольны посещением данного комплекса. Есть жалобы на то, что не разрешено ходить в шлепанцах, либо босиком, либо покупать резиновые носки. А вот полотенце можно взять свое, чтобы не платить за арендуемое. Недалеко от комплекса расположена церковь Сан-Перия-Мартир, построенная в неороманском стиле с колокольней. Возле нее также расположен художественный музей Кармен Тиссен, где за 5 евро можно посетить выставку с музыкальным сопровождением. Музей и церковь находятся на улице Карлемани, главной торговой улице, которая ведет из Эскальдес через центр Андорра-ла-Велья. Проспект Карлемани привлекает туристов своими архитектурными достопримечательностями и многочисленными магазинами. Здесь вы сможете посетить множество магазинов, цены в которых значительно ниже, чем в остальных странах Европы.
Прогуливаясь вдоль улицы, вы дойдете до авеню Маритель, где также сосредоточено большое количество магазинов самых известных мировых брендов и торговых центров. Кстати, бесплатные общественные туалеты можно найти как раз в этих торговых центрах. После шопинга можно будет прогуляться до центрального парка Андорры, который расположен вдоль реки Валира. Это основная и главная зеленая зона столицы, где вы найдете различные игровые площадки, пруды, водоемы, аллеи со скамейками и кафе. Главной достопримечательностью парка является сад камней, где собраны камни различных горных пород, привезенные из разных уголков Андорры. Возле камней вы увидите информационные таблички. Также в парке есть бесплатный общественный туалет. Недалеко от парка и центральной улицы Андорра-Ла-Велья, зайдя во двор офисного центра, можно увидеть несколько скульптур знаменитого испанского художника Мигеля Барсело. Также здесь недалеко расположена автобусная остановка, откуда можно добраться в Барселону или один из городов Франции, собственно, откуда и начиналась прогулка и знакомство со столицей Андорры. На карте я обозначила недорогие заведения, где можно пообедать в районе 10-20 евро. В некоторых кафе имеется комплексный обед. В частности, в кафе «Калерина» меню из основного блюда, десерта и воды составит 15 евро. А в пиццерии «Примавера» полное меню составит 13 евро. Пицца здесь обойдется в районе 10-12 евро. Очень расхваливали снэк-бар «Моли». Писали, что там вкусная домашняя еда за приемлемые деньги. В Ал-Рейм-баре-ресторане меню вам обойдется в 14 евро. Во многих кафе есть официальные сайты, где можно ознакомиться с меню и ценами. Если мое видео вам понравилось и оказалось полезным, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить следующие обзоры с инструкцией к путешествию.